Так, идут последние приготовления к супер грандиозному интервью. Передачи «Культ просвет». Да, мы сейчас расскажем, мы сейчас все... У тебя заставка осталась, кстати? Да. Да, мы сейчас все выведаем. Сама Ольга Нартова, Да. если потирает руки, значит что-то будет Ольга Нартова потирает руки. музыкальное. Да. Дамы в зеленом. Очередной выпуск «Культ просвет» скоро на канале с очень интересным собеседником. Вы узнаете, кто это в интервью, поэтому ждите анонсов.